Ветер над волнами. Есть такая сказка. Выскочил кит на мель, окружили его волки. С какого боку рвать будем? Увидел это старый краб. «Стойте!» — говорит. «Надо луну подождать. Чем луна выше, тем китятина вкуснее». Удивились волки, но стали ждать. Поднялась луна над морем, и воды в море прибавилось. Ударил кит хвостом и снялся с мели. Ушел. И краб удрал, а волки в дураках остались. Откуда им, сухопутным, знать, что в море-океане приливы бывают и отливы, и что главная причина их — луна. Прилив и отлив — это поднятие и опускание воды из-за притяжения ее луной и солнцем. Ушла вода и обнажилось у берега дно, легли на дно шлюпки и катера. А в лондонском порту, чтобы в отлив корабли не садились на мель, построены огромные камеры с воротами, шлюзы. Этими воротами запирают в камерах вместе с кораблями воду. Самые большие приливы до 14 метров в Атлантиде, в заливе Фанди. А вот в Черном море приливы не чувствуются. Это море безливное. Ночью отливу помогает береговой ветер, бриз. Ночью он дует с суши на море, отгоняет от берега воду. Днем бриз поворачивает, дует с моря на сушу. Бриз меняет направление 2 раза в сутки, а вот ветер муссон 2 раза в год. Летом он дует с океана на материк. Зимой с материка на океан. Есть еще ветер, пассат. Этот ветер дует год за годом, столетие за столетием. Все в одном направлении. 1000 лет гонит пассат дождевые облака и океанские волны с востока на запад. Пассатные ветры надували паруса кораблей, плывших из Европы в Америку. Торговыми ветрами прозвали их моряки. А за сотни лет до европейцев Тихоокеанский пассат спасал индейцев от врагов. Когда в Южную Америку с севера вторглись орды завоевателей, индейцы садились на плоты и отдавали себя на волю пассата. Ветер переносил плоты через океан. На пустынных коралловых островах находили беглецы себе новую родину. Облака. Особая статья. Море. Особое. Но бывает, что ветер соединяет облака с морем. Смерч. Водоворотный ветер закручивает воду воронкой, поднимает ее вверх. А облако, свернув шнур, он опускает вниз. На полпути между небом и водой встречаются облако и море. Бывает, что вместе с водой смерч поднимает в воздух мелких рыб. Когда такой смерч рассыпается над берегом, на улицах городов идет дождь из рыбы. Смерч опасен кораблю, ураган целым странам. При урагане скорость ветра достигает 200-300 км в час. Движение ураганов видно на экране радиолокатора.
За ними следят ученые и предупреждают людей о приближении урагана. Каждому они дают имя. Нэнси, Бетти. Этими нежными именами называли свирепые ураганы. В 1954 году ураган Диана обрушился на американское побережье. Он снес на своем пути все дома, мосты и плотины. Бывают ли полезные бури? Наверное, нет. Но американцы великий ураган в 1780 году считают полезным. Американские штаты в то время вели с Англией войну за независимость. Английская эскадра стояла на якоре около острова. Она была намного сильнее американской. Ураган налетел на корабли и потопил большую их часть. Не только приливы и отливы движут в океане воду. Могучие голубые реки пересекают морские просторы. Это течения бывают теплые и холодные. У берегов жаркой Кубы берет начало теплое течение Гольфстрим. Оно пересекает Атлантический океан и подходит к берегам Северной Европы. Здесь, в далеком Заполярье, лежит советский порт Мурманск. На берегу снег, а порт не замерзает. Его обогревает североатлантическое течение, продолжение Гольфстрима. В Тихом океане есть течение, похожее на Гольфстрим, Куросива. Оно начинает свой бег у берегов Японии. К туманным Алеутским островам доносит Куросива тепло южных вод. Оно почти доходит до берегов Америки. Японские рыбаки боялись Куросивы. Когда в шторм их суденышки теряли паруса, они становились жертвой течения. Оно уносило их в океан. Течением смерти прозвали рыбаки Куросива. И Гольфстрим, и Куросива теплые течения. А вот течение у берегов Перу холодное. Воздух над ним прохладен и сух. В безводную пустыню превратило берег перуанское течение. Но однажды к берегам Перу подошло теплое течение с севера. На пересохшую землю хлынули дожди. Берег зазеленел. Рыбы, которые привыкли жить в холодной воде, гибли в эти годы сотнями и сотнями тысяч. Радужная пленка чешуи сгнили, покрыла океан. Потом холодное течение вернулось, и все стало по-старому. Ветер разводит на поверхности океана волны. Чем слабее ветер, тем меньше они. Есть волны ласковые, есть жестокие. Удар волн могут сдвинуть с места и разрушить скалу весом в несколько сотен тонн. При урагане волны достигают в длину 200 метров и высоту 15-20 метров. Пассажирам на палубе волны кажутся еще больше. Это происходит потому, что палубы часто наклоняются, и волны нависают над ней. Но самые большие волны не ветровые, а те, которые рождаются при подводных землетрясениях. Их называют цунами. При подходе к берегу цунами бывают высотой 20 и даже в 30 метров. Самым крупным за последние 200 лет было цунами
у берегов Японии в 1952 году. Тогда волна снесла с лица земли поселки, заводы, десятки кораблей были выброшены на берег. Сейчас о приближении цунами сообщают по радио. Ученые рассчитывают, к какому берегу когда придет волна, а люди уходят от цунами вглубь страны. Моряки говорят, корабль на срезе двух стихий, двух сил и трудностей на грани. Эти силы и трудности — ветер и волны. Конец.